В порывах ярости и злости, минуты жалости, тоски. Ты знаешь, из какой ты сделан масти. И знаешь, по какой тропе тебе идти. Ты закален, а значит, сдержан. Любая трудность — мелочь для тебя. И в силах ты своих всегда уверен. Позволь мне иногда обнять тебя. Позволь мне насладиться твоим телом и тем теплом, что прячешь от других. Боже, как же я давно хотела прильнуть единство губ твоих и растворяться в твоей нежности от глаз чужих с тобой навек. Позволь стать частью твоей жизни, мой самый сильный человек.